Всем привет! И сегодня мы будем строить автоматический камин. Для этого нам понадобится липкий поршень, адский камень, раздатчик, красная пыль, рычаг, железные прутья, красный факел, огненный шар и изумрудный блок. Давайте приступим. Для начала мы должны в земле вырыть длиной 3 блока. Ставим сюда липкий поршень, сюда ставим адский камень. Берем изумрудный блок и делаем вот такую вот арку. Теперь сюда ставим рычаг, здесь все ограждаем железными прутьями. Обходим это. И здесь из изумрудного блока строим вот так вот. Берем раздатчик и ставим на липкий поршень. Теперь мы должны красной пылью провести от раздатчика до рычага. Поскольку мы красную пыль не можем поставить на раздатчик, то мы ставим сюда еще один блок и кликаем на него красную пылью. Вот у нас все поставилось. Теперь возле раздатчика убираем один блок и ставим туда красную пыль. Мы должны на раздатчик поставить красный факел. Но поскольку вот мы не можем туда поставить красный факел, то мы кликаем на красную пыль и все у нас ставится. Теперь берем огненный шар и помещаем его в раздатчик. Чем больше будет огненного шара, тем будет лучше. Вот у нас все получилось. Давайте теперь проверим, как это все работает. Нажимаем на рычаг, есть огонь. Выключаем, нет огня. Вот все хорошо работает. Ну, теперь я думаю, что вы поняли, как его строить. Это все очень легко. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.